3 простых приема, которые сделают вашу кухню визуально дороже. Во-первых, мы отказались от верхних шкафов, что визуально увеличивает даже маленькую кухню. Для тех, кто переживает, что негде хранить кастрюли, у нас целая стена отдана под хранение. Во-вторых, мы убрали вытяжку, потому что вот так и вот так это выглядит стрёмно. Вместо этого мы используем варочную панель с уже встроенной вытяжкой. И третий прием – это сочетание разных цветов и фактур. Здесь у нас и дерево, и краска, и камень. Все вместе выглядит очень дорого. А если вы хотите получить все ссылки и материалы на наполнение этой кухни, пишите в комментариях слово «прием», и мы отправим вам закрытый телеграм-канал, где все это уже выложено.